Всех приветствую, дорогие друзья, на канале PakeMaker. С вами, как всегда, я, Михаил. Приглашаю вас прослушать рубрику «100 персонажей» из игры GTA 4 DLC The Lost Demon. Сегодня расскажу про Джеймс Джим Фицджеральд. Джеймс Джим Фицджеральд. Второстепенный персонаж GTA 4 и протагонист The Lost Demon. Лучший друг Джонни Клибица. Джеймс Фицджеральд родился в 1963 году, вырос в актерском Олдерне, как и большинство других участников клуба. По словам Клея Саймонса, Джим когда-то был морским пехотинцем США еще в 1981 году, когда ему было около 18. Но его выгнали, утверждение, которое Джим никак не прокомментировал. Джим также женился на женщине по имени Джеки в неустановленное время, хотя он ведет себя отстраненно по отношению к жене, когда разговаривает с другими участниками остаться в живых. Джим продемонстрировал, что он действительно любит ее и заботится о ней, когда разговаривает с Джонни наедине, например, в эпизоде «Чоппер из Либерти-Сити». В сроки судимости Джим вернулся в 1987 году, когда он был арестован за нападение, вероятно, с членом потерянных к этому времени. Как он прошел путь от проспекта до высокопоставленных членов банды, а затем 2 обвинения в хищении за ближайшие 6 лет. В 10 их молодом возрасте Билли и Джонни работали их путь, чтобы стать президентом и вице-президентом, соответственно, глава. Джим был совершенно доволен и не завидовал. Он заявил, что не хочет становиться президентом, потому что хочет проводить время со своей женой, и стал их казначеем, а также неофициальным советником Джонни. Он и Джонни были против войны с бандой байкеров Ангела Смерти, которая началась в 1982 году и возобновилась под руководством Билли, не подчинялись из чувства долга. Он был арестован в 1999 году и 2005 годах за приготовление метамфетамина и кражу. За это время у Джимми и его жены Джеки родился ребенок. В начале 2008 года Билли был арестован за хранение героина и отправлен на реабилитацию, во время которой Джонни стал исполняющим обязанности президента банды. Билли был чрезвычайно жесток, в том числе в одном инциденте, когда он вел кому-то племяннику Джона, из-за чего Джонни удал мотоцикл Билли в качестве жеста примирения. Джим – мужчина за 40, на который семейной жизни и возрасте отложил отпечаток в виде незначительного избыточного веса. Несмотря на европейское имя и фамилию, у него латиноамериканская внешность, смуглая кожа, карие глаза и темные волосы, растущие по всему телу. Джим служил в морской пехоте, о чем напоминает его стрижка, дополненная бакенбардами, бородкой и усами. Джим не носит пирсинга, зато на его лице набито несколько татуировок, крестовинные эмблемы The Lost под левым глазом, большой дракон на затылке, острый узор вокруг шеи и на груди, а также испанское слово на шее, чтобы быть как и женским именем, так и словом умиротворением. Стиль Джима является наиболее нетрадиционным для байкерской культуры среди всех участников пропащих. В отличие от остальных офицеров, Джим не носит кожи или джинсы, предпочитая песочные хитроленды, камуфляжные штаны, черную футболку, балахон и стегай-жилет. Вокруг головы Джим также повязывает банду с американским флагом. Стегай-жилет Джим является его клубным жилетом. На спине нашита эмблема и название клуба. На боку красуется боковой рокер с аббревиатурой над правой грудью пришит рокер с его кличкой Фитц, а над левой с его должностью казначей. На портрете одежда Джим изображен как старая и рваная, хотя в игре это и нельзя заметить. Дорогие друзья, желаете меня поддержать? Вы можете оформить подписку на Boosty или ВК Донат. Вы сможете увидеть файлы моменты с прохождения, также прохождение уникальных игр, расписание видеороликов, доступ к закрытому Telegram каналу, где будет реал-контент. Прямо сейчас есть 20 бесплатных мест, так что успейте написать мне в ЛС ВК, ссылочка находится в описании данного видеоролика.
Джим, согласно собственным словам, является думающим типом маньяка. Он является одним из самых старых участников клуба, что добивало его во взгляды прагматизма. Однако жизнь бунтаря и уголовника также наложила на него отпечаток, сделав всегда готовым к дебошам и конфликтам. Тем не менее, несмотря на вероятность клубных цветам, Джим признается, что не уверен, что если придется сделать выбор, выберет банду против семьи. В большинстве случаев Джим является сторонником ведения бизнеса, не жалея войны. Однако неоднократно в течение сюжета поощрял импульсивные решения, ведущие к конфликтам и перестрелкам с другими бандами. Долгая криминальная карьера Джима позволяет ему здраво смотреть на вещи, несмотря на царяющий вокруг хаос бандитской жизни. Большую часть времени Джим ведет себя спокойно и уверенно, а его привычка быть самым старым опытом добавила в его тон некоторую снисходительность к импульсивности молодых. При этом самому Джимми также не чуждо ребячество, не проявляется в его энтузиазме по поводу угона мотоциклов, общения с продажными полицейскими, а затем ее одобрение кражи денег у итальянской мафии. Следует заметить, что каждый раз, когда ребячество имел под собой трезвый расчет, несмотря на свое спокойствие и добродушие, Джим не боится конфликтов, в открытую высказывая свое мнение Билли Грею и даже оскорбляя его, чего не делал никто в клубе. В экстремальной ситуации Джим также способен действовать решительно, что подтверждается инцидент с Рэем Боччино. Джим проводит большую часть времени дома, а его работа заключается в общении с представителями других группировок и закупках оружия. Большую часть времени он ссорится с женой, однако не все равно любит ее. Он также любит выпить и не боится заниматься грязной работой, если в ней есть выгода. В ходе вечеринки в честь возвращения Билли Грея Джим был замечен употребляющий кокаин. Кроме того, Джим является пользователем интернета, так как отправляет ссылку на сайт ангелов смерти Джонни Клибицу. Предполагается, что он также ведет сайт пропащих, так как текст составлен человеком, лично знакомых с описанным участником. И кроме Джима никто не мог состоять в клубе достаточно долго. Джим не любит ночные клубы, такие как Liberty или Фанданг, зато любит покушать в ресторане. А если вы хотите узнать о разных раздачах на разных площадках, или вот на приложении iOS и других разные промокоды, разные игры, разные площадки, разные халява, то присоединяйтесь к моей группе «Ну просто халявы». Ссылочка находится в описании данного видеоролика. Тут каждый день модерация данной группы, в том числе я лично, вас радует разными халявами. Случайный байкер может быть убит за то, что является членом фракции Брайана. Гун Рэя убит за то, что пытал его и сбежал из подвала Друзиллы. В GTA 4 Джим выглядит совершенно по-другому. Он лысый, белый, а не латиноамериканец в бандане. Это подтверждается картинкой в файлах игры. Тем не менее, эта модель персонажа также не появляется в финальной катсцене. Предмет коллекционирования в The Awesome Demon. Это просто недосмотр Rockstar Games. Джим имеет татуировку испанского слова на шее, что означает утешение. Игрок может увидеть его, если он прицелится со снайперской винтовкой или мобильного телефона, и только если Джим погибнет в миссии или войне банд. В первом трейлере у Джима не было банданы. И на этом история про Джим Фиджеральд из игры GTA 4 DLC The Awesome Demon подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте выполнять действия, которые видите прямо на ваших экранах. На лайк, колокольчики, подписка на канал. С вами был Михаил Пейкмейкер.